Итак, друзья, всем привет! С вами снова команда компании Аверсагра. В этом видео я хочу вам рассказать, как наша компания может помочь вам в переоборудовании, модернизации какой-то вашей старой техники, в чем выгода сотрудничества с нами. Возможно, это будет очень даже актуально и интересно для вас, потому что много хозяйств работает с такими агрегатами, как дисковые бороны, культиваторы, глубокорыхлители, турбокультиваторы. Вот. У всех они есть, ну, у многих они есть в хозяйстве, у многих уже много-много лет что-то выходит из строя, что-то хотелось бы реставрировать, что-то поменять, что-то модернизировать. Поэтому это видео как раз будет вам интересно, особенно в межсезонье, когда нужно технику готовить к весне, к весенней обработке почвы. Спасибо вам огромное, что вы нас смотрите. Пишите обязательно нам комментарии. Ставьте лайки за то, что мы стараемся для вас быть максимально многопрофильными. Делаем новый материал для вас. А, я знаю, за что можно нам поставить лайк. Сейчас похвастаюсь. Смотрите на экспорт. У нас заказали тяжелую штригельную борону, точнее их две. Вот одна собранная. Вот, возможно, видеообзор про нее вы уже видели на нашем канале. Мы и раньше делали тяжелые штригельные бороны, но это 21 метр. Если нет, то обязательно э, заходите в плейлист и смотрите э, про нее видеообзор. Ее ширина 21 метр, вес 6,5 тонн. Под трактор 330 лошадиных сил. Штригеля здесь довольно серьезные. 16 миллиметров сечения штригеля, длина 76 миллиметров. Также есть и меньше захват и навесные по типу э, бараны Мзури Результ с передним рядом фронтальных дисков. Так что обязательно, обязательно э, посмотрите. Кому-то это интересно. Не только кто по традиционной технологии работает, а также э, по технологии стриптил, вертитил. Обязательно должно быть интересно. Работа вовсю кипит. Мы уже готовимся к весенним работам. Уже вот начинаем наготавливать рота... э, рабочих органов на ротационные бороны. Делаем максимально широкую линейку. У нас самая широкая линейка в Украине по ротационным боронам. От 3 до 27 метров. 21 метр мы поставили рекорд среди производителей в Украине. Сделали 21 метр. Это 14-метровая трансформер. Ее особенность в том, что она может... Каждое крыло отдельно снимается и выступает в роли 7-метровой ротационной бараны на весной. А сейчас непосредственно э, про само, э, саму суть видео это прикатывающие катки. Э, у нас есть своя техника, на которую мы делаем. И также к нам люди обращаются, чтобы мы переоборудовали их турбокультиваторы, культиваторы, дисковые обороны, чизели, э, прикаткой. Начисель тут нету, конечно. Мы можем делать как двойную, так и одинарную. Тут двойная прикатка, есть несколько типов катков. Почему обращаются к нам? Потому что мы делаем э, госкомпенсацию на э, наши прикатывающие катки вместе с кронштейнами. Покупая у нас, вы получите государственную компенсацию. В данном видео речь пойдет про двойной прикатывающий каток конкретно вот этот сделан полностью по спецзаказу, потому что диаметр катка 270 мм, стандартно мы делаем 3, 320 спереди идет планчатый каток, можем делать также, стандартно мы делаем спиралевидный, здесь попросили, у нас заказали вот такого образца, и сзади идет трубчатый. В чем особенность? Конструкция, прикатывающая катка, сделана таким образом, что у вас есть с каждой стороны по рэпу, чтобы можно было э, отрегулировать угол атаки, либо выставить по горизонту, либо поднять чуть верхний, придавить чуть нижний, смотря какие цели вы э, преследуете. Подсвечу немного, чтобы лучше показать особенности конструкции. Вон на ступице Дополнительно выдно пыльник, чтобы пыль меньше забивалась. Подшипники здесь фирмы э, СКФ поставили закрытого типа. Смазывать их не надо, но масленка стоит для того, чтобы вот внутри все-таки немного промазать. Сам подшипник не смазывается. Вот. Ресурс у таких подшипников довольно большой. На вот эту планку, на вот эту планку цепляет, э, вот эта планка цепляется за сами кронштейны, которые мы тоже сами производим. Вот. Есть у нас в работе планчатый каток, спиралевидный, можно как и с плоскими, как здесь. Можем зубчатый сделать, можем сделать э, трубчатый. Вот три вида катка четыре Так что имея у себя в хозяйстве э, технику, которая подлежит ремонту, восстановлению, вы всегда можете к нам обратиться. Мы вам поможем. Можем модернизировать не только культиваторы, э, дисковые бороны. Также часто к нам обращаются по восстановлению сошников, модернизации сошников нашими очистителями ряда. Также поставить опорные, опорные или прикатывающие колеса нашего производства по технологии Chicken Tracker. Они весной 2020-го, все у кого они были, ребята были на коне, потому что была очень дождливая весна. Не всегда получалось вовремя выезжать в поле из-за дождя. И, как следствие, еще э, очень важная почва была. Люди часто э, тормозили э, посевную, выходили, чистили сеялку, которая налипла. А ребята с чикентрекерами вместо классических резиновых колес э, просто заходили и сеялись. И не останавливались потому что на них не налипает он не переуплотняет грунт и э, очень классно мульчирует а вот кстати наши стандартные катки диаметром 320 миллиметров планчатый спиралевидный вот который мы устанавливаем на свой трубокультиватор в стандартной комплектации на свой культиватор вот и самое интересное реально самый важный момент что мы их продаем с госкомпенсацией. Готовьте свою технику еще до начала сезона, чтобы не остаться ни с чем э, и не искать из того, что осталось на рынке. Выбирайте проверенных ребят. Э, мы же, в свою очередь, гарантируем, что э, обратившись к нам, мы сделаем вам предоставим максимальное качество гарантию на наши изделия вы получите сервис качественную работу с вами спасибо вам большое за просмотр спасибо что вы нас выбираете всем пока пока до новых встреч большого вам урожая всем и чтобы влага никуда не девалась